Дорогие друзья, мы рады приветствовать вас в литературной гостиной журнала «Симбирск». И сегодня предлагаем вам послушать стихи Татьяны Мельник в исполнении автора. Татьяна Мельник – поэт, способный глубоко чувствовать. И, как она говорит сама, все ее стихи о любви. Итак, слово нашему гостю. Здравствуйте, дорогие друзья. Меня зовут Татьяна Мельник. Я член Союза писателей России. Но я сегодня не буду рассказывать о себе. Я считаю, что лучше всего об авторе говорят его произведения. И я сегодня просто расскажу некую историю, составленную из моих стихотворений. Слушайте, судите. И снова зажигаю свечи перед иконами и меж. Сегодня поминальный вечер моих несбывшихся надежд. Я вспомню все, что было, снова, что вспомнить даже ты б не смог. И повторю я слово в слово с тобою каждый диалог. Роман любви печально краткий прочтет огонь, и лишь зола, и вздрогну от своей догадки. А был ли ты? А я ли была? А завтра в утреннем морозе, вновь притворившись, что глухи, заговорим мы только прозой, в надежде уберечь стихи. Да любила его я, любила. Боже мой, да о чем я, о чем? Что могла, я давно уж разбила. Ну а память совсем ни при чем. Все дороги давно запуржила, и мосты все давно развело. Да любила его я, любила. А любить разве грех или зло? От бестактных вопросов застыла. Ну зачем вам подробности нить? Да любила его я, любила. И полжизни пытаюсь забыть. Так нельзя любить, не положено. Не любите никто, как я, на пределе, на грани возможного, задыхаясь, ломаясь, горя. Так нельзя любить. Так срываются, так спиваются или в петлю. Так сердца навсегда разбиваются. Но я именно так и люблю. Так близко вдруг твое дыхание, и губ тепло почти у губ. Но не случилось то слияние, смутилась я, и ты стал груб. Я испугалась, виновата. Но искру нежности раздуй, я не отпряну, как когда-то. И вот он, первый поцелуй. Одним ударом ранены с тобою, сердца пробиты выстрелом одним. Но только то, что ты зовешь судьбою, я называю именем твоим. Была я рада встрече той, не скрою, ведь с ней снималась боль прошедших зим. Ты называешь встречу ту судьбою, я называю именем твоим. Нам счастье было на двоих с лихвою. Мы дорожили и гордились им. Ты называешь счастье то судьбою, я называю именем твоим. Нас разлучили, как детей с тобою. Разлука по законам всем земным. Разлуку называешь ты судьбою, я называю именем твоим. Прощай, прости. А в сердце перебои. То, что имеем, часто не храним. Ты называешь боль мою судьбою, я называю именем твоим.
бежать к тебе, раскинув два крыла, поверить вдруг, что встретится реальность. Но мост сожжен, а рельсы затерялись, и путь к тебе Паруша занесла. Но вновь бежать, раскинув два крыла, бросаться вплавь, по звездам путь искать, сквозь ночь в полнеба глаз твоих созвездия тянуться, звать, кричать тебе, что здесь я, и вдруг с тобой другую повстречать, но не поверить и по звездам путь искать. От встречи до встречи, от взгляда до взгляда, томительный вечер в тиши листопада, и день на работе с глухим телефоном, и ночь на излете со сном, как со стоном. От взгляда до взгляда, от встречи до встречи, в обиду не надо, укутаю плечи, умолкну, затихну, застыну, замерзну, и в воздухе вспыхнет открытие. Поздно. И реквием рядом звучать будет вечно. От взгляда до взгляда, от встречи до встречи. О, распустился амариллис на фоне утренней пурги. Зачем во сне опять мирились, коль наяву с тобой враги? О, кофе нет, какая жалость, и чайник жалобно скулит. Зачем во сне мы целовались, коль нам здороваться претит? О, проездной, опять забытый, в трамвае по зиме плыву. Зачем во сне меня любил ты, коль ненавидишь наяву? А день шумит рабочим гулом, вновь подчиняя все рублю. Зачем во сне я оттолкнула, коль в жизни так тебя люблю? Любить больно, гадать страшно. Порез солью, еще как же, моя доля, моя воля. Сквозь все боли любить в волю, любить гордо, любить горько. На да – твердо, на нет – стойко. Любить жарко, любить нежно. До дна чарку тоски вешней. Чужой, мой ли? Да кто ж судит? Сквозь все боли любить буду. Любить больно. В той стране, где только льды да торосы, в лабиринтах пустоты бродит осень, от предчувствия зимы ноет сердце. Руки мне твои нужны отогреться. В той стране, где у луны свет потушен, в той стране, где даже сны без отдушин и дешевой пелены из сенсаций, мне глаза твои нужны обжигаться. В той стране, где тишина только снится, где всю жизнь идет война коалиций, где порыв душевный в нас болью выжжен, мне любовь твоя нужна, чтобы выжить. Ты не спросишь, и я не скажу, почему тогда разбежались, и была ли на сердце жалость, лучше я в глаза погляжу. Ты не скажешь, и я не спрошу, для чего в этот летний вечер мы устроили нашу встречу, лучше я стихи напишу. Ты не скажешь, и я не скажу, скажут руки и скажут взгляды, рады мы с тобой или не рады, и зачем перешли межу, ты не скажешь. Лечит время или калечит? Что горчит, вина или вино?
Мудрость это или беспечность? Мне понять, увы, не дано. Но о прошлом не сожалею. Пусть ушел тогда, не простив. Пусть сердца едва уцелели, но забыла я тот мотив. Пусть сказала я, что сказала. Пусть не все успела сказать. Пусть тебя, родной, у вокзала не мои встречали глаза. Что жалеть теперь понапрасну? По-другому быть не дано. Горсть рябины, кроваво-красной, стала выдержанным вином. Но жалею, скажи на милость, лишь одно, и забыть боюсь. Ну зачем тогда отстранилась, губ твоих, не изведав вкус? И преследует память всюду вечер тот, занозой в груди. Почему его не забуду? Может, все у нас впереди? Как живется тебе, мной потерянный? Мы встречаемся лишь на бегу. За тебя, незабытый, уверена, я пред первой любовью в долгу. Твоя мама мне снится по-прежнему, молит, верит тебе помогу. За тебя, моя юность мятежная, я пред мамой твоей в долгу. Я сумею. Любыми молитвами отмолю, заслоню, сберегу. За тебя, как за слезы пролитые, я пред Господом Богом в долгу. Когда на землю рухнет листопад, как бедствие, стихия или манна, я вдруг пойму, что в жизни все обманно и что никто ни в чем не виноват. И, попирая золото и медь, гадать я буду, что же мне дороже, огонь любви или этот день погожий? И перестала голова болеть. И я поверю снова в чудеса, когда случайность нам устроит встречу, и на меня с любовью бесконечной посмотрят слишком синие глаза. И ты поймаешь мой смущенный взгляд и потеряешь голову седую. Давай-ка я сегодня наколдую, как рушится на землю листопад. Ничего у нас не было, только снег да мороз. Только взгляды, как неводы, все ловили вопрос. Только взгляды все чокались, высекая искру, да дрожали чуть локоны в серебре на ветру. Ничего у нас не было. Лишь касание щеки, лишь укутаны белые нежных роз лепестки. Месяц нам новорожденный улыбался едва. Были мы осторожными, подбирая слова. Только солнышко делало на весну поворот. Ничего у нас не было. Что-то завтра нас ждет. Отцвело, отгорело лето. От забот устала земля. Кто любил тебя беззаветно? Только мама твоя, да я. Догорают вдали закаты, осень. Осень на всей земле. Я призналась в любви когда-то, только ты не поверил мне. Сколько красок в небе разлито, догорает в костре зола. Я ушла, но святой молитвой берегла тебя. Берегла годы. Годы летят, как птицы. Но куда? Увы, не на юг. Мне одной за тебя молиться, разрывая кольцо разлук. Впереди одни листопады и дожди, дожди. Ну и пусть. Я твоей обещала. Ты не веришь мне и не надо. Все равно за тебя молюсь. И опять собираю камни. И от вьюги не прячу плеч. Я твоей обещала маме и любить тебя, и беречь. Время сбора камней, время горьких прозрений. Ты пришло и ко мне в дом, лишенный презрения. Ты пришло и ко мне, ждешь неведомой жертвы. Время сбора камней.
урожай нынче щедрый. Только я не боюсь, молча их собираю, и вселенскую грусть жадно пью из Грааля. Ты пришло и ко мне, самый верный порою. Я из этих камней храм, наверное, построю. Знать бы, что счастлив, каждую ночь я молюсь. Сердце на части рвет невозможную грусть. Хочешь, ночами в сны, где летаю, войди. Хочешь, молчанием душу мою изведи. Хочешь, вчерашний день навсегда позабудь. Только будь счастлив, будь, обязательно будь. Вот и погасли звезды к утру за окном. Знать бы, что счастлив, Бога молю об одном. Капельки боли на белом снегу. Много их этой зимой. Как ни стараюсь, сдержать не могу. Капает, капает боль. Вновь переполнена чаша души. Вот и скользят через край. С самых высоких горних вершин в снег, в тишину, в белый рай. Капельки боли рябинно-горьки. Стынут в снегу, как не грей. Ангелу надо с теплой руки чем-то кормить снегирей. Спасибо, Господи, за сон. Я снова видела его. Он снова был в меня влюблен. Мы пили красное вино. Чертовка, как же хороша! С восторгом на ухо шептал. И таяла моя душа, как в домне плавится металл. И люди, обтекая нас, не в силах были помешать беседе наших жадных глаз, себя учившихся прощать. Спасибо, Господи, за сон, за радость, память, свет и грусть, за воздух счастьем напоен, за поцелуя терпкий вкус. Но вот и утро, боли нет, и лишь молитвы на ветру трепещет листьями рассвет. К добру, счастливый сон, к добру. Мороз и снег, а я срываю вишни и пробую на вкусах или на грусть. Скажи, а ночью, той, которой снишься, тебе я тоже, мой хороший, снюсь? Спускаюсь снегом первым прямо к Волге. Ни в городе, ни в небе, ни огня. Когда мне снится поцелуй твой долгий, во сне своем целуешь ли меня? Рябиновая веточка резная из снега пробуждает новый стих. Молчи, родной, молчи, ведь я-то знаю, что наши сны с тобою на двоих. То ли Богом путь отмечен, то ли нашла огонь траву, непредвиденная встреча, четверть часа наяву. Раньше это только снилось, наяву ж ни враг, ни друг. Божья воля, Божья милость, четверть часа, сердце стук. Как же много, как же мало, жжет банальных слов игра. Четверть часа мигом стала, и опять пора, пора, как тревожно наша встреча. Ухожу, мой друг, уже, но с наполненной чашей в очарованной душе. И опять не коснуться губ, только жадно смотреть в глаза. Люб ты мне или не люб, даже Бог не может сказать. Моей души мне видно не спасти, в который раз совершаю святотатство. Я остаюсь, где надо бы уйти, и ухожу, где надо бы остаться. Близко ли, далече, разводы, свадьбы, а мне б эту встречу не расплескать бы.
я научилась быть счастливой. Я счастлива, что день настал, что ветер с нежностью и силой мою макушку растрепал. Я счастлива еловой лапой тревожить угли у огня. Я счастлива, что мама с папой живые, дома ждут меня. Я счастлива, что есть на свете один вреднючий человек, что он в порядке, солнце светит, и новый день, как новый век. В перекрестье двух миров 5 минут и чашка кофе. Позабыв о катастрофе, взгляды встретились без слов. Мир один и мир другой, непохожие, большие. Им на миг лишь разрешили встретиться рука с рукой. Слишком разные миры, слишком разные созвездия. Никогда не быть им вместе по условиям игры. Перипетии судьбы, сценарист, великий профи. Только эту чашку кофе нам с тобой не позабыть. Твои красивые и сильные железные птицы не попали на страницы моих орнитологических справочников. Моих певчих тебе не расслышать за ревом самолетных турбин. И только одна чашка кофе, согревающая наши ладони, вопреки логике и всем законам физики, всего на полчаса стала точкой пересечения двух параллельных миров. Я приду к тебе сквозь боль и грусть. Я приду, зови или не зови. Даже на костре не отрекусь от своей единственной любви. Путь мой сквозь предательство и ложь по следам великого огня. Даже если ты давно не ждешь, даже если ты забыл меня, я иду к тебе так много лет. Но дорога — это не беда. Мой счастливый выпавший билет — та любовь, что раз и навсегда. Пусть в твоей душе сейчас мороз, я приду, и возродится май. Мы взойдем на звездный горний мост. Я приду. Ты дверь не закрывай. Какие мелкие осколки, какие острые края. Мне говорили люди, волки, обречена любовь твоя. Как сказки добрые, недолги, как долго сны мои хранят. Такие мелкие осколки, такие острые края. Поплакать бы, не плачется, не выплакать грехи. Переиграть бы начисто ту сцену у реки. Обнять, простить, покаяться, тебя не отпускать. Да только время катится, не обращаясь вспять. Дела незавершенные, не пройдены пути. Прощаю, непрощенные, и Бог тебя прости. Пустоту окликает зумер, в никуда распахнута дверь. Непонятное слово «умер». У каких он томится мер? Пламя в полнеба пляшет, и сгорают в нем миражи. И качаются где-то чаши, и тревожно стрелка дрожит. То ли ангелы, то ли бесы, и у чаш одинокий гость. Вот сейчас одна перевесит, я на правую сыплю горсть. 9 дней. Сегодня 9 дней. Ты все слышишь, можно говорить. Но от слов в душе еще больней. Злые бесполезны словари. Я сегодня просто помолчу над бокалом красного вина.
улыбнусь скользнувшему лучу, что вино подкрасил, как вина. Я же поняла теперь, где ложь. Я же вижу свет того огня. Я же знаю, терпеливо ждешь и дождешься. Правда, что меня мало, а может, много. Кто теперь даст ответ? Сколько отпущено Богом, столько и прожито лет. Прожито или пропето? Это кому повезет. Кто-то родился поэтом, кто-то поэтом уйдет. Пожалуйста, приснись и все мне расскажи про бездну и про высь, про мытарство души. Что видишь, кроме крыш, оттуда глядя вниз? Мольбу мою услышь, пожалуйста, приснись. Я молчу на всю вселенную, больше нечего сказать. И любовь неубиенная молча смотрит мне в глаза. Что слова? Трухую бренную облетели все давно, только память бродит венами горько-приторным вином. Не поплакать, не покаяться, не залезть уже в петлю. Жизнь и смерть, сменяясь, катятся. Я по-прежнему люблю. Что ты чувствовал, уходя? Было больно тебе или страшно? Нет покоя от дум, хотя все твердят, что прошло неважно, важно. Важно. Мне важно знать, что ты чувствовал, что ты думал. Заглянуть бы в твои глаза, как в бездонные синие дула, и утешить себя хоть тем, что не знал ты боли и страха. Просто словно во сне взлетел от земли до небес в полвзмаха. Недолюбленный, недоласканный, как ты жил на этой земле? Утешался чужими сказками или подкову искал в зале? Недолюбленный, недоласканный, ты не верил в любовь мою, укрываясь за злыми масками у судьбы на самом краю. Бытие твое многолюдное, а душа, что тот мотылек, недоласканный, недолюбленный, до чего ты был одинок. И признания мои напрасные отшумели, как те дожди. Недолюбленный, недоласканный, ты за краем меня дождись. Благодарим Татьяну Мельник за участие в нашей программе. И хотим сказать вам, дорогие зрители, что подборку стихов поэта Татьяны Мельник вы можете прочесть в очередном номере журнала «Симбирск». А сейчас еще раз хочется процитировать строчки нашего гостя. Итак, Татьяна Мельник. Сквозь метель испытаний и тьму невзгод, в вихре снежного жаркого вальса, я тебя загадала на Новый год. Я тебя загадала, сбывайся. Дорогие друзья, будем надеяться, что в новом году исполнится наше заветное желание. Всего вам самого доброго. До новых встреч!